и лебедушкой, которая плывет на сцену за своей наградой, Светлана Лавода Мы с тобой, Света, вот так вот, очень похожи на самом деле. Светочка, расскажи. Мне сегодня зубы мешают говорить. Здравствуйте, с Новым Годом Я хочу представить, это мой ребенок. Посмотрите, пожалуйста, не него. Это прекрасное создание, которое мы создали. Это папу? я пытаюсь понять. Светуньки, ваша порода, да? Света, а почему ты вся в потеках? Ты как-то вот так вот тяжело рожала сегодня по всему? Я смотрю, у вас хорошая вечеринка. Хорошо отмечалась сегодня по Света, ну, я... Ты, знаешь, я как-то немножко шепеляешь. Что... Царь дает руку волю рукам, скажи, в доме. Малыш, ты меня не слышал. Я вначале сказала, что зубы мешают сегодня мне говорить. Они выросли внезапно. Я в первый раз вижу женщину, которая ногти пытается клеить на зубы. Сейчас не особо, да? пропоную тебе ты свика полюк на пусть цель золотый. Света, микрофон. Малышка моя, ты же заслужила, я же знаю, да? Дуже очі стараєшся, держи. Це твої подарок маленький Наш сім'ї! На сьогодні свого золотого капелюха ти вийшла отримувати найепатажніше. Ти заявила, що ось ця мавпа – це твоя дитина. Тобто, це відповідь на моє питання, чому ти не показуєш свою дитину, так? Саме так. А ти не думаю, що. Тепер будуть над тобою жартувати, казати, що можливо саме ось така дитина мала народитися у Світлани Лободи. Така маленька симпатична обезьянка. Я дуже за а хто ховається у середині мафи? Чи не на тела це крапівіна? Ах ти паразітка! Натела, знімай, вумен донька одного з найбагатших українців, і вирішила ось так. выйти на сцену в образе Маппы, Светлана Лобода, подруга, назвала тебя своей дитиной. Мне просто очень близка теория Дарвина, и вообще считаю, что это самые, самые симпатичные существа на планете. Но кто выгода в эту историю? Кто выгода, чтобы ты вбралась в мавпу? Это все спонтанно родилось, я просто думала, в каком костюме сюда прийти, не хотела э, быть банальной. Вы сейчас лучшие подруги, я могу пропустить, еще Новый год вы будете встречать разом. Но ты знаешь, нет, так получается, что Новый год я праздную на сцене, а Нателла в это время находится в Америке, а после мы дружной семье перебираемся к Нателли до праздновать Новый год. И это уже будет наконец с человеком, потому что ты скрізь ездишь с Нателлой, никогда не берешь с собой отдыхать Андрея. Он на это не ображается, что вот Нателла сейчас в кадре, а Андрей лишь танцует сзаду на сцене. Катя! Можно, можно я отвечу? На самом деле Андрей не танцует а за светы, Андрей в принципе прекрасно танцует. А то, что он не обижается, чем ему обижаться? Она же не с парнем ездит, она ездит со своей подружкой. Мне кажется, тут могли бы быть варианты. Поэтому, да. Wih, berhasil